Тема сегодняшняя в соответствии с откровениями– это возвращение Господа Иисуса. Прочитаем Иоанна, 14 глава, 3 стих. «И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я». Аминь. O texto que lemos fala do momento em que Jesus falava aos discípulos. Текст, который мы прочитали, он говорит о том времени, когда Иисус говорил это ученикам. E ele falou a respeito da sua volta. И он говорил о своем возвращении. Disse aos discípulos que ele iria para o Pai e voltaria e os levaria para estar com ele para sempre. Он сказал ученикам, что он пойдет к Отцу, а потом придет и опять их возьмет к себе, чтобы они были всегда вместе с Ним. Essa é a maior promessa do Senhor que arde em nossos corações. И это самое большое обещание Господа, которое горит в наших сердцах. Com esse texto, não precisamos de muitas coisas complexas. И с этим стихом нам не нужно что-то сложное. Para aquele que crer, esse texto já é suficiente para aguardar a volta do Senhor Jesus. И для верующего человека достаточно уже этого только стиха, чтобы ожидать пришествия Господа Иисуса. Mas nós podemos aprofundar, Но мы можем заглянуть поглубже, porque o apóstolo João disse потому что апостол Иоанн сказал nas revelações do Apocalipse в откровениях, которое записано в последней книге Библии, que é bem-aventurado aquele que lê что блажен читающий e os que ouvem as palavras desta profecia. и те, которые слышат слова пророчества этого. E o Apocalipse fala exatamente do tempo da volta de Jesus. И книга Откровения говорит как раз о времени возвращения Господа Иисуса. Nós devemos lembrar que o Senhor Jesus, quando proferiu estas palavras, И нам нужно помнить, что Господь Иисус, когда Он говорил эти слова, ele falou genericamente. Он говорил в общей форме. Porque existe a volta do Senhor Jesus para a igreja e existe a volta do Senhor Jesus para Israel. Потому что есть возвращение Господа Иисуса для церкви и есть возвращение Господа Иисуса для Израиля. São dois momentos diferentes. Это два различных события. Mas o Novo Testamento ainda não estava estabelecido. Но в tот момент Новый Завет еще не был написан. De forma que ainda Jesus falou de forma genérica e abrangente, sem especificar quem era a igreja e quem era Israel. Поэтому Иисус тогда говорил в общем, без спецификации, не уточняя, где Израиль, а где церковь. Eu vou passar ao Evangelho de Mateus, capítulo 24. Я сейчас перейду к Евангелию от Матфея, 24 главе. Ainda não vou colocar nenhum texto na tela. Я не буду просить, чтобы показывали какие-то стихи на экране. E ao entrar no sermão profético proferido no Evangelho de Mateus, И если мы будем читать вот эту пророческую проповедь, которая написана в Евангелии от Матфея, vamos lembrar que давайте вспомним, что a volta do Senhor Jesus para a igreja é o arrebatamento. Что возвращение Господа Иисуса для церкви – это восхищение. E a volta do Senhor Jesus para Israel é quando ele vai voltar para reinar. И что возвращение Господа Иисуса для Израиля произойдет тогда, когда Он вернется, чтобы царствовать. Nesse momento vai acontecer a última guerra chamada Armagedon. И в этот момент произойдет последняя война, которая называется Армагеддон. Sem entrar nesses detalhes, pelo menos agora, И если мы не будем сейчас вникать в подробности хотя бы сейчас, para efeito de simplificação, чтобы упростить, vamos chamar a volta do Senhor Jesus para a igreja de arrebatamento mesmo.
Мы будем называть возвращение Господа Иисуса за церковью восхищением e a volta do Senhor Jesus para Israel de Armagedon, и возвращение Господа Иисуса для Израиля будем называть Армагеддоном, somente para identificar. чтобы просто идентифицировать. Os discípulos mostraram a estrutura do templo a Jesus, já estou entrando no capítulo 24 de Mateus. Я говорю сейчас о 24 главе Евангелия от Матфея, когда ученики показывали храм Иисусу. E Jesus, a estrutura era grandiosa, né? O templo era grandioso. И храм, он был большим, красивым, и ученики показывали это Иисусу. E Jesus disse que não ficaria pedra sobre pedra que não fosse derrubada. И Иисус сказал, что не останется здесь камня на камне, все будет разрушено. Depois, estando no Monte das Oliveiras, И потом, когда Иисус был на Елеонской горе, os discípulos voltaram ao Senhor Jesus, se referindo àquilo que ele disse. и ученики обратились к Иисусу и ссылаясь на то, что он уже сказал. Vou citar o verso 3 de Mateus 24. Я процитирую Матфея 24, 3 стих. E estando no Monte das Oliveiras, se quiser ler aí Мгм. na língua, no idioma, Я прочитаю на русском языке этот стих. Когда же сидел он на горе Елеонской, то приступили к нему ученики наедине и спросили: «Скажи нам, когда это будет, и какой признак твоего пришествия и кончины века?» Аминь. então eles perguntaram a Jesus, Jesus disse que não ficaria pedra sobre pedra que não fosse derrubada. Потом они спросили Иисуса, и Иисус сказал им, что не останется здесь камня на камне, все будет разрушено. Então eles perguntaram quando isso iria acontecer, quais serão os sinais que И, acontecerão estas coisas. и они тогда спросили у него, когда это будет и какие признаки того, что это будет происходить. Seria a destruição do templo, Разрушение храма, это будет признак или нет? e acrescentaram, dizendo: e quais os sinais da tua vinda И они e тогда, do добав- fim do mundo? и они тогда добавили, какой признак твоего пришествия и кончины века? Evidentemente que o Senhor Jesus deve ter falado com os discípulos a respeito da sua volta. И, конечно, исходя из этого, очевидно, что Иисус говорил с учениками о своем пришествии. Feita a pergunta, Jesus respondeu. Был вопрос, и Иисус ответил. E ele começa dizendo dos sinais envolvendo fomes, pestes, guerras. И он начинает говорить о знамениях, говорит, что будет войны, что будет голод, что будут эти pestes, guerras, голод и войны. E até o verso 14, И до 14 стиха entende-se que Jesus falava para a igreja. мы понимаем, что Иисус говорил до 14 стиха для церкви. No verso 14, ele diz, В 14 стихе он сказал, pode ler? прочитаю, «И проповедано будет сие Евангелие Царствия по всей вселенной, во свидетельство всем народам, и тогда придет конец». Bom, na verdade, no arrebatamento não haverá destruição de nada. На самом деле, во время восхищения не будет никакого разрушения. Simplesmente a igreja será tirada da terra Просто и церковь будет забрана с земли, para não passar pelo tempo de angústia que virá sobre a terra, чтобы не приходить через время скорби, которое придет на землю. que nós chamamos de a grande tribulação. И мы называем это время великой скорбью. Não é uma expressão bíblica, Это не библейское выражение, mas todos nós conhecemos como a grande tribulação. но мы все это называем время великой скорби. O termo bíblico é um tempo de angústia como nunca houve nem nunca haverá.
И в Библии говорится, что это будет скорбь, которой никогда раньше не было и никогда больше не будет. A solução do Senhor Jesus para a igreja И решение Господа Иисуса для церкви– é arrebatá-la это восхитить церковь, para que ela não passe por esse tempo. чтобы церковь не проходила через это время. Uma vez que nesse tempo da grande tribulação, И когда в это время великой скорби Israel será provado Израиль будет проходить через испытания, e Deus haverá de dar a salvação a Israel. и Бог даст спасение Израилю. Nesse ponto, tem muitos detalhes. В этом aspecте есть очень много подробностей. Eu não vou detalhar, deixando para outro momento. Se nós tivermos outro momento, nós falaremos disso em outro momento. Я не буду сейчас сдаваться подробности, я оставлю это на другой раз. Когда у нас будет другой раз, то мы сможем подробно поговорить именно об этом моменте. Em seguida, no verso seguinte, que é o verso 15, И pediria para ler? потом в следующем стихе, то есть в 15 стихе, попрошу прочитать. Матфея 24:15. «Итак, когда увидите мерзость запустения, речено через пророка Даниила, стоящую на святом месте, читающий да разумеет». Аминь. O Senhor Jesus deu um salto do fim do Novo Testamento. Desculpe, eu não falei isso. Ainda no verso 13, quando Jesus disse que o evangelho do reino será pregado a todo mundo em testemunho, então virá o fim. Когда еще Иисус Sim. в 14 стихе говорил, что Евангелие будет проповедано по всей вселенной, и тогда придет конец. É o fim do Novo Testamento. Это говорится о конце Нового Завета. O Novo Testamento finda com o arrebatamento da igreja. Новый Завет заканчивается с восхищением церкви. E aí entra o tempo de Israel novamente, И снова начинается время Израиля. que é Velho Testamento. Это Ветхий Завет. Tem um segredo aqui que Здесь тайна. vamos deixar para depois. Давайте оставим это на потом. Então, voltando ao verso 15, o Senhor Jesus deu um salto. И когда мы вернемся к 15 стиху, то тогда Иисус, он как бы перепрыгнул Do arrebatamento da igreja para o meio da grande tribulação. Он перепрыгнул от времени восхищения церкви к середине великой скорби. Vou ressaltar novamente que Jesus falava genericamente. Хочу еще раз напомнить, что Иисус тогда говорил обобщенно. Ele falava da sua volta sem fazer diferença entre judeu e igreja. Он говорил о своем возвращении, не проводя различия между иудеями и церковью. Então, ele deu um salto do fim do Velho Testamento, o fim do tempo dos gentios, para o meio da grande tribulação. И Novo Testamento. Do fim do Novo Testamento. Você pode repetir? Então, ele saltou do fim do Novo Testamento até o meio da grande tribulação, certo? Perfeitamente. То есть Иисус, он тогда перепрыгнул от конца Нового Завета в середину периода Великой Скорби. Bom, então aqui eu vou fazer uma pausa antes de continuar Я сейчас para делаю паузу. mostrar. Sim. Я делаю паузу перед тем, как продолжить. Porque, meu companheiro, eu não sei até onde os irmãos aí compreendem o plano de Deus. Então, fazer até as coisas básicas, então, desde o início. Acho Sim, que... então eu vou pedir para colocar na tela, mesmo que não esteja traduzido, o mapa da figueira. План de Deus através dos séculos. Я попрошу показать слайд, прошу прощения, что он не переведен, но там схема будет Божий план во время, на протяжении веков. Essa árvore de cor marrom é uma figueira. Вот это вот дерево, которое такого оранжевого цвета,
Это смоковница. É. E ao longo das bolas azuis, embaixo está uma videira. И здесь вот под голубыми кругами внизу, здесь вот это виноградник. Eu acho que ainda não está projetado, né, ô Eu estou Sacha? enxergando aqui, eu estou enxergando aqui. Ah, Eu é? também. Não, Ah, agora eu vi. Tá ótimo. Ok, vamos em frente. Vamos em frente. Então, o plano de Deus através dos séculos. Cada bola dessa embaixo, inclusive as azuis e a última, representam 1000 anos. и образно, грубо говоря, каждый круг, который здесь внизу, включая синие и голубые, это они говорят о 1000 лет. То есть это образно 1000 лет времени, шкала. De forma que de Adão a Abraão, 2000 anos. Таким образом, что от Адама до Авраама приблизительно 2000 лет. De Abraão até Jesus, 2000 anos. От Авраама до Иисуса тоже приблизительно 2000 лет. De Jesus até o arrebatamento, А 2000 anos. от Иисуса до восхищения приблизительно 2000 лет. Saiu da tela. Não, é o outro. Prefiro o outro. O outro tem... Если можно, Вот. другой, потому что он на португальском пастору легче будет сказать. Pede para colocar o que estava antes, por gentileza. Вот. Porque esse outro não tem tudo. Потому что там не все, да. Então, de Jesus até o arrebatamento, nas bolas azuis, 2000 anos também. И это приблизительно вот эти два голубых круга, это тоже приблизительно 2000 лет. Em números arredondados. Эти цифры, они все округленные, приблизительные очень. Porque do dia e hora ninguém sabe. Потому что никто же не знает ни дня, ни часа. Nem o filho, somente o pai que está nos céus. Даже сын не знает, но только отец, который на небесах. E de outro lado, a contagem de calendário é muito imprecisa. И с другой стороны, вот эта хронология в календаре, она тоже очень неточная. Bom, então, se observarmos aqui de Adão a Abraão, olhando para a figueira, Если мы посмотрим от Адама до Авраама и будем смотреть на смоковницу, estão as raízes de Israel. тут здесь вот корни Израиля. De Abraão, mais precisamente, de Moisés. От Авраама, более точно даже от Моисея, de Moisés até Jesus, до Иисуса, o Velho Testamento, Ветхий Завет, a figueira cheia de folhas e frutos, смоковница, она была наполнена листьями и плодами. observem no mapa como que tem a vegetação. Посмотрите, как здесь очень много зелени, как раз на вот этой смоковнице в этот период. Representando que Israel estava no plano profético de Deus. И это образно говорится о том, что Израиль, он был в Божьем пророческом плане. Jesus vem. Иисус пришел. Era o Messias esperado por eles. Это был Мессия, которого они ждали. Mas eles não aceitaram Jesus como Messias. Но они не приняли Иисуса как Мессию. Rejeitaram a Jesus. Они отвергли его. E o Pai rejeitou a eles. И Отец их отверг. E na rejeição deles admitiu a sua presença os gentios. И когда он их отвергнул, тогда он дал свое присутствие язычникам. Que são as outras gentes que não são Israel, o restante do mundo. Это все остальные люди в мире, кроме Израиля. E fez acordo com eles. И он сделал с ними соглашение. Chamado Novo Testamento. И это соглашение называется Новый Завет. Então se observa que a figueira secou e a videira nasceu. Итак, обратите внимание, что здесь смоковница, она завяла, стала сухой, и в это время родился виноградник. Em palavras proféticas, говоря пророческими словами, Israel saiu do plano profético de Deus. Израиль вышел из Божьего пророческого плана.
E a igreja entrou no plano profético de Deus. А церковь, она вошла в Божий пророческий план. Durante todo o Novo Testamento, Israel está fora do plano profético de Deus. И на протяжении всего Нового Завета Израиль, он вне Божьего пророческого плана. O tempo profético não conta para Israel. И пророческое время, оно не считается, не идет для Израиля. Antes do arrebatamento, До восхищения acontecem os sinais da volta de Jesus envolvendo Israel. происходят знамения, которые свидетельствуют о возвращении Господа Иисуса, и они включают в себя Израиль. Representando aqui na figueira o raminho que a figueira brota. И это говорит образно здесь нарисованы вот эти маленькие веточки, которые прорастают на вот этой смоковнице. Principalmente Israel voltando para a terra. В первую очередь это Израиль, он вернулся на свою землю. 1947-48. 1947-48 годы. Bom, aqui também tem muita informação que não vou passar agora. Здесь также много другой информации, которую я сейчас не буду говорить. Ocorre o arrebatamento. Происходит восхищение. Israel volta ao plano profético de Deus. И после этого Израиль возвращается в Божий пророческий план. Estão vendo 7 anos aqui? Мы видим здесь 7 лет написано, вот эта цифра. É o tempo da grande tribulação. Это время великой скорби. Profetizado pelo profeta Daniel. То, о чем пророчествовал пророк Даниил. E esses 7 anos, também chamado de uma semana de anos, И это эти 7 лет, которые также называются неделя годов, ou 1260 dias, или 1270 дней, ou 42 meses. или 42 месяца. Estou falando da metade da semana, tá? Это говорится о половине недели. Ou 3 anos e meio. Или 3,5 года. Ou um tempo, tempos e metade de um tempo. Или время и полувремя. Bom, o que vai acontecer após o arrebatamento da igreja? Итак, что произойдет после восхищения церкви? O príncipe que vem, Царь, который придет, que é o anticristo, это антихрист. não é contra Cristo. Он не против Христа. Ele vai dizer, eu sou o Cristo. Он скажет, я являюсь Христом. E vai fazer um acordo com Israel. И он заключит соглашение с Израилем. Israel vai aceitá-lo como o Messias, И Израиль примет его как Мессию. devido às grandes obras que ele vai fazer. Из-за того, что он будет большие чудеса совершать. Neste acordo, ele devolve as terras a Israel. И в этом соглашении он даст землю Израилю. Devolve o lugar do templo. И он возьмет себе место в храме. Acreditamos que a primeira coisa que Israel vai fazer И мы верим, что первое, что сделает Израиль, construir o altar dos holocaustos, они построят жертвенник всесожжений. como aconteceu na época do retorno do cativeiro babilônico. Как это произошло во время возвращения из Вавилонского плена. Então, depois eles vão construir o templo. И потом они построят, после того, как они построят храм. Aliás, eles já têm tudo pré-fabricado, pré-montado. Как будто у них все уже подготовлено, заранее заготовлено. Começou a sacrificar, Они começa a sacrificar они начнут приносить жертвы, sacrifícios de animais. жертвы животных. Volta ao sacerdócio levítico. И вернется левитское служение. Volta a lei de Moisés. Вернется закон Моисея. Estamos falando de Velho Testamento. Говорим о Ветхом Завете. Então, o tempo de Israel foi interrompido, não acabou, foi interrompido com a entrada da igreja.
Итак, время Израиля, оно не закончилось, оно просто было прервано тем, что появилась церковь. E após o arrebatamento, Israel tem 7 anos de vida. И после восхищения церковью у Израиля есть еще 7 лет Complemento do Velho Testamento que foi interrompido. для того, чтобы завершить Ветхий Завет, который был прерван. Aqui Israel vai ser provado e receberá a salvação. И в это время Израиль, он будет испытан и получит спасение. Agora, voltando a Mateus, o verso 15, que foi o último que lemos. Итак, вернемся к Евангелию от Матфея, 24 глава, 15 стих, который мы прочитали. O Senhor Jesus deu salto do fim do Novo Testamento Иисус, он перепрыгнул с конца Нового Завета para o meio da grande tribulação, на середину Великой Скорби, a chamada abominação desoladora. который называется мерзость запустения. Então, o que vai acontecer? Israel constrói o templo, recebe as terras de volta, constrói o templo e Так começa. Sim. Итак, что произойдет? Израиль получит обратно землю, построит там храм. E Israel começa a regressar para a terra. И израильтяне начнут возвращаться в свою землю. Quando Israel estiver dentro da terra, и когда Израиль будет на своей земле, o príncipe, que é o anticristo, царь, который, то есть антихрист, entra no templo, он войдет в храм, sacrifica no altar dos holocaustos um animal imundo, и возьмет и принесет в жертву животное на жертвеннике всесожжений. E diz que ele é Deus. И он скажет, что он является Богом. Daí em diante, os últimos 3 anos e meio, и потом, следующие 3,5 года, será guerra contra Israel até o fim. Будет война против Израиля до конца. No fim dos 7 anos, в конце 7 лет, o anticristo reúne todas as nações do mundo para guerrear contra Israel. Антихрист, он объединит все народы земли, чтобы воевать против Израиля. É a chamada guerra do Armagedon. И это называется война Армагеддон. Israel não tem defesa. У Израиля нет защиты. Só tem uma solução para eles. Есть для них только одно решение. O Messias vir. Чтобы пришел Мессия. E o Messias vem. И Мессия придет. Quando eles olham para o Messias, и когда они увидят, посмотрят на Мессию, é Jesus a quem eles crucificaram. Это Иисус, которого они распяли. Cada casa de Israel vai chorar. И каждый дом в Израиле будет плакать. Num grande pranto. Большим плачем. E o Senhor vai perdoar os seus pecados. И Господь простит их грехи. Vai salvar a Israel. Спасет Израиль. Vai vencer a guerra do Armagedon. Победит войну Армагеддон. E em seguida ele estabelece o milênio. И потом он установит тысячелетнее царство. A última bola. Последний вот этот вот круг. 1000 anos o Senhor Jesus será o rei da terra. И 1000 лет Иисус будет царем на земле. Estarão com o rei aqui. Он будет как царь здесь. A igreja fiel e o Israel fiel. Верная церковь и верный Израиль. Reinarão com ele por 1000 anos. Будут царствовать с ним 1000 лет. Bom, agora vou voltar a Mateus. O Evangelho de Mateus. Сейчас вернусь в Евангелие от Матфея. Verso 16. Os que estiverem na Judéia fujam para o monte. Os que estão na Judéia são judeus. Итак, 16 стих. Тогда находящиеся в Иудее добегут в горы. Находящиеся в Иудее – это как раз иудеи. Verso 20. Orai para que a vossa fuga não aconteça no inverno nem no sábado. Quem guarda o sábado são os judeus. 20 стих. Молитесь, чтобы не случилось ваше бегство ваше зимой или в субботу. Те, кто хранят субботу, это как раз иудеи.
Então, realmente, o Senhor Jesus, a partir dali, está falando com os judeus, И com поэтому Israel. Иисус, начиная вот с этих стихов, он говорит к Израилю, к иудеям как раз. Mas na frente, ele volta a falar com a igreja e volta a falar com Israel. Но потом он возвращается, чтобы говорить к церкви и говорить к Израилю. Eu vou ressaltar, mais uma vez, que Jesus está falando genericamente. Еще раз хочу обратить внимание, что Иисус говорил E обобщенно. nós, e nós estamos localizando o que é a igreja, o que é Israel. И мы уже здесь обращаем внимание, что является, где говорится к Израилю, а где говорится к церкви. Agora eu vou pedir para colocar o outro quadro na Сейчас tela. попрошу, чтобы другой слайд показать на экране. Bom, não está traduzido, não, né? Não está traduzido, tá, o pastor vai dizer, eu vou traduzir. Bom, então é o seguinte: a volta do Senhor Jesus para a igreja é o arrebatamento. Итак, смотрите, возвращение Господа Иисуса для церкви это восхищение. E acontece imediatamente antes da grande tribulação. И это произойдет сразу перед великой скорбью. A igreja, então, não passa pela grande tribulação. И церковь, она не будет проходить через великую скорбь. A igreja é tirada da terra. Церковь, она будет забрана с земли. Esse evento, ele é um evento secreto. И это событие, это секретное событие, тайное. Ninguém vai ver nem perceber. Никто не увидит и не поймет. Será num piscar de olhos. Это будет во мгновение ока. E Jesus vem nos ares e arrebata a igreja. И Иисус придет на облаках и восхитит церковь. Ele não pisa na terra. Он не станет на землю. Agora vamos para Israel. А теперь посмотрим на то, что будет происходить с Израилем. A volta de Jesus para Israel é o Armagedon. Возвращение Иисуса к Израилю – это Армагеддон. Então, quando o Senhor Jesus vem para Israel, Итак, когда Иисус вернется к Израилю, ninguém é tirado da terra. Он никого не заберет с земли, не восхитит. Porque o Senhor Jesus vem para reinar na terra, Потому что Иисус придет, чтобы царствовать на земле, vencer os inimigos de Israel, чтобы победить врагов Израиля, estabelecer o milênio na terra. и Он установит тысячелетнее царство на земле. Então, estamos vendo as diferenças entre o arrebatamento e a volta de Jesus para reinar. Né? Поэтому здесь и отличие между восхищением церкви и возвращением Иисуса, чтобы царствовать. A igreja no arrebatamento é tirada da terra. То есть, Israel смотрите, permanece. еще раз отличие. Церковь во время восхищения, церковь забирается, здесь написано, церковь забирается с земли, а Израиль остается на земле. Quando Jesus vem para Israel, ele pisa na terra. Ninguém é levado, ninguém é tirado da terra. Когда Иисус придет для Израиля, Он станет на землю, Он никого не заберет с земли. E quando Jesus vem, encerra a grande tribulação. Когда Иисус придет, тогда закончится великая скорбь, здесь написано. E tem um texto muito interessante que eu estou buscando, estou localizando aqui. Sim, verso 29 e 30, por favor. Итак, 24 глава Матфея, 29 и 30 стих. После Матфея 24, 29, 30. «И вдруг после скорби дней тех солнце померкнет, и луна не даст света своего, и звезды спадут с неба, и силы небесные поколеблются. Тогда явится знамение Сына Человеческого на небе, и тогда восплачутся все племена земные, и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных силою и славою великою». Аминь. E se observa que todos verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens com poder e grande glória. Тут говорится о том, что все увидят Иисуса, который будет на облаках, силой и славой. Não é um abrir e fechar de olhos, um evento secreto como para a igreja. Это не во мгновение ока, как в случае с церковью. Muito bem, então eu creio que
tem muita informação, mas essas que eu passei são as informações básicas. Итак, я думаю, что уже много информации, но то, что я вам сказал, это только базовые вещи. Fico à disposição para Но, quem desejar, se но puder. если есть возможность, конечно, будет возможность, я готов подробнее объяснить. O assunto é muito amplo, tem Потому что muita coisa. это Sim. очень обширная тема, есть очень много что сказать. Pastor Tem Antônio muitas Carlos, outras. Sim, eu creio que nós não vamos encerrar o assunto aqui hoje, não. sim. Esse assunto ainda vai ser muito mais detalhado, né? Я Pode думаю, что, traduzir. я думаю, что мы сегодня точно не закончим эту тему, потому что эту тему мы еще намного более подробно будем рассматривать, поэтому сегодня только начало. Essa visão geral ela era necessária para que nós pudéssemos tirar as primeiras dúvidas. Exatamente. Поэтому, чтобы убрать как бы первые вопросы, мы сегодня сделали это общее обозрение, чтобы иметь общую картину всего. Numa outra oportunidade, pastor Edilson, Isso. nós podemos Pode seguir. falar sobre as 70 semanas, que é muito esclarecedora, né? Muito И esclarecedora. потом при другой возможности мы можем поговорить о 70 седьминах, и это будет очень, это внесет много ясности и будет намного понятнее после этой темы. Eu diria para os irmãos de São Marcão que é um privilégio nós podermos ter esses ensinamentos. Я хочу вам сказать, братья и сестры, для нас это честь, что мы можем дать вам эти знания. Esse assunto tem sido estudado por nós, pela obra do Espírito, há mais de 30 anos que pastor Antônio Carlos dá essa aula. И эту тему у нас уже более 30 лет изучают, и пастор Антонио Карлос, он как раз передает эту тему на семинарах. Eu fui um dos primeiros alunos dele, certamente. И я был одним из первых его учеников. Com grande honra, com grande prazer. Это была большая честь, и было очень приятно быть его учеником. Por isso eu acho que nós vamos ter uma continuidade. Поэтому я думаю, что мы будем продолжать в этой теме. E durante a palavra eu tive uma visão que pode até trazer um esclarecimento sobre isso. И во время слова у меня было видение, я могу сейчас передать. Eu via que nós éramos levados a um laboratório. Я видел, что нас привели в лабораторию. Era um laboratório astronômico. Это астрономическая лаборатория. E cada um dos irmãos era convidado a fazer a visada num aparelho. O aparelho era uma espécie de um microscópio, mas que, na verdade, ele trabalhava ao inverso, né? Ele não era um microscópio, era um local onde a gente colocava a visão. Estou explicando bem para você saber falar. E a gente olhava por aquele aparelho e começávamos a ver todo o universo. И это, там были такие аппараты, как подзорные трубы, как микроскопы, только работали наоборот. То есть, когда мы смотрели в этот аппарат, мы могли видеть увеличенную всю Вселенную. Isso despertava muito interesse dos irmãos para ver o universo por aquele aparelho. И это очень сильно, как сказать, разогрело интерес, чтобы всем было интересно посмотреть в это устройство, чтобы видеть всю Вселенную. Na medida em que a aula ia sendo transmitida, a palavra ia sendo entregue, И в то время, когда передавалось это слово, eu via que 3 feixes de luz penetravam naquele aparelho, na visada que nós estávamos tendo do universo. я видел, что как бы 3 пучка света, они пришли как раз в эту подзорную трубу, через которую мы смотрели на Вселенную. E tudo aquilo que nós tínhamos de dúvidas a respeito do universo, da criação e etc., ali nós começamos a enxergar de novo. И у нас все сомнения, которые у нас были в отношении Вселенной, в отношении сотворения и так далее, мы все как будто заново начали видеть. Mas quando nós admirávamos e olhávamos para aquelas visões todas, eu ouvia uma direção, uma orientação dizendo assim, olha, isso é apenas o começo, porque tem muito mais coisa para desvendar. И когда вот мы восхищались тем, что мы видели, когда смотрели, я услышал голос, который говорил так,
Смотрите, это только начало, потому что есть намного больше, что еще показать. Porém, nem todos vão saber dos detalhes, Тем не менее, не все будут знать подробности. mas crendo na promessa, estarão de pé diante de mim. Но, веря в обещание, мы будем стоять твердо на ногах перед Богом. Passou a visão. Такое видение было. Glória a Deus. Visão é autoexplicativa, né? Я думаю, É что isso. видение, оно discernimento. само собой разумеющееся, и не нужно тут комментария. Mas Eu vou pode esclarecer ressaltar. alguma coisa. Não, a visão é muito interessante e muito clara, e ela já vê com discernimento junto, né? É aquilo que o senhor está nos mostrando, né? Это видение, да, оно Despertador. понятно, и оно уже даже с объяснением, потому что это то, что Господь показывает в отношении Его пришествия. Agora, fazendo uma lembrança, até ressaltando, a figueira que nós vimos lá representa o povo de Israel. A Итак, árvore que representa Israel é a figueira. Итак, еще раз хочу напомнить то, что мы сегодня смотрели, что то дерево, которое мы показывали на слайдах, это смоковница. Это является прообразом Израиля, то есть прообраз Израиля – это смоковница. E a árvore que representa a igreja é a videira. И дерево, которое является прообразом церкви, это виноградник. Eu sou a videira verdadeira e vós sois os ramos, né? Потому что Иисус говорил, что я истинная виноградная лоза, а вы ветви. Amém. Nós estamos aí com o pastor Nairon, o pastor Ricardo também, se eles tiverem algum dom, e mesmo o pastor Zafar aí de São Marcano, né? Qualquer um que tiver algum dom pode transmitir ainda. У нас здесь другие пасторы есть, пастор Рикардо, пастор Найрон, даже пастор Зафар есть. Если, братья, у кого-то из вас были видения, вы можете передать. Ok, uma visão. Видение Аминь. пастор Найрон. A visão que eu tive é inicialmente a paz do Senhor aos irmãos. Мир Господа Иисуса вам. Eu tive uma visão, eu via 3 pessoas que estavam no culto, 2 irmãs e um varão. Я видел видение 3 людей, которые были сегодня на богослужении. Это было 2 сестры и 1 брат. Eu vi que na hora da mensagem era pingado nos seus olhos colírio. Я видел, что во время проповеди в их глаза были закапаны капли. E esse colírio, ele fazia uma limpeza nos olhos. И эти капли, они произвели очищение глаз. Eu via que até tirava alguns grãos de areia que estavam dentro dos olhos. Я видел даже, что вот это очищение, оно убрало некоторые даже песчинки песка, которые были в глазах. É essa a visão. Такое видение. Bem. Bem. Revelação, pastor. Еще одно откровение было у пастора Рикардо. O senhor revelou que tem uma senhora, irmã, que está aqui conosco, nesse culto, Господь E открыл, ela- что есть сестра одна с нами здесь на богослужении. e ela pensava que teria uma segunda chance. Ela achava que teria segunda chance para o arrebatamento. И она думала, что будет второй шанс, вторая возможность для восхищения. Mas nesse culto ela percebeu que não há. Isso trouxe uma grande alegria e alívio, porque agora ela está se preparando a partir de agora para esse arrebatamento. Foi a Но revelação. сегодня на богослужении она поняла, что не будет Глория второго Иисусу. шанса, и это принесло ей радость, укрепление, и она начала с этого момента уже готовиться к восхищению. Aleluia. As visões, elas mostram que há sempre, né, alguém que está com dificuldade de compreender essa questão do arrebatamento de forma simples, como o senhor tem apresentado para nós, né? И эти видения показывают, что всегда есть люди, у которых немного сложно понимать эти вопросы, которые связаны с восхищением таким простым образом, как Иисус, как Господь показывал. Mas tanto os 3 da visão, como esse da revelação, essa senhora da revelação, o senhor estava operando uma maravilha na compreensão e poder ver que isso realmente é o que está na palavra do Senhor, né? Ну, как эти 3 людей из первого видения, как и сестра из другого, они все 3, Господь в них совершает это свое чудесное действие, чтобы они могли понимать то, что Господь хочет. A nossa grande preocupação, irmãos, também, pastor Antônio Carlos pode confirmar isso,
é que tudo que nós temos falado está confirmado pela palavra. И больше всего переживаем, братья и сестры, пастор Антонио Карлос тоже это может подтвердить, заключается в том, что все то, что мы говорим, чтобы это было подтверждено Божьим Словом. Não é uma história inventada ou contada por alguém, mas Это nós не, estamos fundamentados na palavra. это не история, которая выдумана или придумана кем-то, нет, но мы основываемся на Божьем Слове. Amém, né? Аминь. Amém. Glória a Deus. Слава Аллилуйя. Богу. Nosso Deus, queremos agradecer por esses momentos de comunhão, Аминь, наш Бог, мы хотим поблагодарить Тебя за это время общения, por este culto de adoração ao Teu nome, за это богослужение, прославление Твоего имени, por todas as bênçãos concedidas às nossas vidas. за все благословения, которые даны нашей жизни. Rogamos que continues abençoando Просим Тебя, чтобы Ты продолжал благословлять a igreja em Samarcã церковь в Самарканде e também as nossas vidas que participamos juntamente com eles. и также нашей жизни, что мы бы могли участвовать вместе с ними. Aceita a nossa adoração. Прими нашу хвалу Em nome de Jesus. во имя Иисуса. Em Teu nome dizemos И во имя Твое говорим, que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, чтобы чудесная благодать Господа Иисуса, o amor de Deus любовь Бога e as consolações do Espírito Santo и утешение Святого Духа, estejam convosco, они были с вами agora e para sempre. Amém. сегодня и всегда. Аминь. Ei.